Всем привет, мои дорогие зрители! С вами, как всегда, игровой канал Андрея, и сегодня я покажу такого демона как Гаки. Разознаем его по Сейчас у меня лагает, ребят, подождите. О, зашел. Вот Гаки. Покажу три обзора Гаки, Див и Виталая какая-то. Заходим на Гаки. Сразу бой вам как что очень сильная, очень... нет ну как вам сказать урон у нее по сравнению с моим предыдущим видео мясником у нее пока что еще нормально понимаете но мне не заражение демоны жадега они оружки свои ну они оружки свои не дают а вот если там например за босса там то можно заработать там как, какую-то оружие вот мы да, почти начали. Вот видите, какие-то зубы у меня очень хорошие. Но они, знаете, сильные, но вместе них все равно больше. Вот. Вы, вы видели в предыдущем видео, как он меня быстро положил. Вот, только его один раз. смог... Ай-яй-яй-яй-яй. Вот, урон Вот, видите? Батистит на самого лесника, но он у меня просто... Такого. этот кубок последний бой, он меня каким-то очень сильным ударил, так что у него очень много снизу. Если вы будете сражаться, ребят, то всегда на нажимать стрелочку вверх. если он будет что-то вынимать с кармана, лучше сразу нажимать стрелочку вверх. А нет, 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 нет. d r 씨 됐어 Смотрите, одна подложка, двойная подложка. О, она мне здесь такая. Ай, что-то Я мимик очень-очень мало. Нет, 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 нет. Сашу опять это Нет, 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 не делай это. Нет. Молоты очень слабые, ребята. Очень слабые. Но для, нов... для новичков не сильный Очень, очень слабые молоты. Очень слабые. Если вам кто-то сказал. мой друг подключился. Нет. Я снимаю видео. Выключись. Ну ладно. Извиняйте, ребят. Он надоедает. Я показал ему, я видео снимаю, он все Вот так вот у нас он Денис. Очень сильно, очень сильно. Очень сильно. Последние минуты, как, когда мне он позвонил, то не получилось его вынести, конечно. Давайте еще раз попробуем. Ой, не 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 Извиняйте, ребят, не на того нападаю. Извиняйте. Так, демоны. Опять, ребят, искренне. Извиняюсь. Так, демоны идти твою мать. Ой, извиняюсь, ребят. Та перный театр. И, ребят, искренне извиняюсь. Какие-то лаги. Просто очень сильные. Ребят, искренне извиняюсь. Мы пока пойдем на паузу. Я сейчас быстренько. Ну вот, ребят, мы уже на него напали. У меня какие-то лаги. Не обращайте внимания скоро я поеду домой, то и будем снимать уже по нормальному. Спасибо Ивангаю, потом Шеви, игровому пикромагу, Виалику, Виалику и какому то там еще чуваку подписывайтесь. Пожалуйста, ребят, подписывайтесь. Я хочу хотя бы чуть-чуть прославить. Хотя бы 60 подписчиков. Я очень хорошо, очень прошу, очень прошу. Очень. обзор на Гаки, ой, на Дива, он, конечно, посильнее этого Гаки. Еще, ой, ой ой как посильнее. У него какие-то серпы, или еще что-то, я не вот скакина, видите, не хочет. А что он прыгает? Разработчики так сделали, чтобы на дальних дистанциях всегда демоны и боссы прыгают. Он, то, он только что прыгнул. Ну, это так они задумали, чтобы если я буду кидать, в очень-очень много случаев таких бывало. Я сам видео посмотрел, как ки -ки кидают на дальних дистанциях. Ой-ой-ой-ой-ой. Мы его вот такой чувак... вот такой чувачок, я уже один кубок из него получил. Сильный, сильный, ребята, пацанчик любит ставить щиты. У него коронка, как у меня ничья, нажали. Я вам покажу, если он когда такие делает. Вот есть. Постараемся хотя бы выиграть его два раза. У нас уже весь 8 минут записи. На тебе. Ну, наверное, за 2 минуты встали. Так, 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 так. Есть. Взяли. Нет, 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 отступаем, отступаем. Он зара может взять оружки. Оружки может взять, оружки может взять, оружки может взять. Нет, вот это одна из его корон. Все, он сейчас не завалит. Вот Пожалуйста, не забывай. Есть, убили. Ребят, а теперь смотрите фокус. Магия черная, магия здесь против босса. Сдох! Есть! 11. Клево! Это где-то половина, больше половины хп. Есть! Он не хочет убиться. Ну что ж, мои дорогие зрители, с вами был игровой канал Андрея. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем спасибо. Всем пока.